несколько раз и в начале служения я сейчас уже не буду на это отвлекаться я хотел бы прочитать несколько мест писания для нас чтобы мы э, еще раз вспомнили оценили что такое божья благодать и как она доставалась людям очень постараюсь недолго об этом я ну, готовился размышлял читал и э, несколько мест писаний пусть они будут нам в назидании чтобы мы понимали что такое божья благодать е, ну благодать и милость они ну можно сказать так и неразрывны Божьи благодать и милость и Божья благодать она дается е, человеку независимо от его е, заслуг усилий каких-то абсолютно ну, человек не достоин этой благодати и Бог ее дает как уже мы тут молимся за беременных, за ну, тех, кто родил. И я вспомнил, знаете, это тоже благодать Божья великая. И я вспомнил, у меня знакомый один был, ну, есть служитель один, и, ну, к нему пришла однажды молодая пара, и они говорят, что, ну, вы посоветуете нам, но они не то, что члены церкви, они так приходили, читали, как бы на общениях были, и они как-то пришли и говорят, а посоветуйте нам, мы сейчас не хотим еще детей. Может как-то попозже. Что вы нам посоветуете? И он как бы растерялся, знаете, ну, как бы, допустим, всегда раньше люди понимание было создавали семью для чего? Для того, чтобы продолжался род, рождались дети, это нормально. А тут пришла семья, знаете, ну, к сожалению, в наше время такое и есть, что многие не спешат рожать, а некоторые не хотят. И он как бы в тупике в таком. А потом, знаете, как бы ободрился и говорит им, а кто вам сказал вообще, что у вас будут дети? Они такие разные. Ну вот вы просите меня сейчас совета, а я вас спрашиваю, вы уверены, что они у вас будут? И вроде бы, знаете, простые слова, и они пришли в себя. Говорят, не надо нам совета, мы, ну, мы будем рожать. Вы не шутите с этим, потому что это не от вас. Это Божий дар и как бы, прийти к этому. <coughs> ну, в общем, я начну о Божьей благодати. И что первое хотелось бы, знаете, она достигается и достигалась людьми. Это Божья благодать. Она не просто, допустим, изливалась. Она и изливалась, но она некоторыми людьми и достигалась. И... Самая первая Божья благодать и милость, она была явлена в Эдемском саду, когда Бог шкурой животных покрыл наготу Адама и Евы. Ну, э, после грехопадения они начали прятаться, и Бог покрыл ихнюю наготу. Первое, что было принесено в жертву, это животное, которое сам Бог приготовил из него шкуры и покрыл ихнюю наготу. Второе мы место смотрим. Это тоже книга «Бытие», это о нове. И написано, что был такой момент, очень большое было развращение людей на Земле. То есть Бог смотрел на людей, они сильно развратились, и он раскаялся в сердце своем, что создал человека. Это самый такой страшный момент. Бог посмотрел, ну вот, знаете, и вот он в сердце своем раскаялся вообще, что он создавал человека. И вот смотрите, я прочитаю два стиха, и мы будем двигаться дальше. Восьмой, девятый стих. Ной же обрел благодать пред очами Господа. Вот же ее Ноя. Ной был человек праведный и непорочный вроде своем. Ной ходил пред Богом. То есть он обрел благодать пред очами Господа. Он ходил пред Богом. И э, я, знаете, вот читая эти строки, но ну, нигде не написано никаких стандартов для людей. Просто Господь посмотрел, люди развратились. Значит, люди понимали, что правильно и что неправильно. Значит, люди могли отличать добро от зла. И смотрите, общество все развратилось. Нашелся один человек Ной, который жил по-другому. И этим он обрел благодать э, пред Господом. И смотрите, на что хочется обратить внимание, именно в этом месте Писания, что одной ходил перед Богом, ну, постоянно. Знаете, бывает, на каком-то этапе жизни человек, он, ну, бывает, ходит перед людьми. То есть, в обществе он там хороший, добрый, улыбчивый, отзывчивый, а где-то в семье или еще где-то он меняется. То на каком-то этапе жизни, да, возможно, так бывает. пока человек, знаете, начнет возрастать, когда человек, пока человек начнет понимать, но э, к этому должен, я думаю, должен прийти каждый. Он должен быть одним, постоянным. Он должен быть, э, знаете, неподменным. Он должен быть э, настоящим, как дома, в себе, так и э, в церкви, так и в обществе. То есть он должен быть, ну, не меняться. Так должно быть. И если так про чуть продолжить, э, написано 13-14 стих еще прочитаю тут же. «И сказал Бог Ною, конец всякой плоти пришел пред лицо мое, ибо земля наполнилась от них злодеяниями, и вот я истреблю их земли». То есть Ной ходил пред Богом, Ной имел общение с Богом, и Бог ему открыл. Все, я ставлю точку в существовании этого, этой части человечества. И сказал Бог Ною, и, а, и дальше, 14 стих, сделай себе ковчег из дерева в офер, отдел, отделение сделай в ковчеге, осмоли его смолою, внутри и снаружи, то есть Бог ему говорит, что ему надо делать для спасения. Во втором, сейчас уже не буду считать, во втором послании Петра, что там написано, что когда Бог навел поток на мир нечестивых, Ной был там проповедником правды. То есть он оставался проповедником правды, и он достиг спасения, и от Ноя продлился человеческий род. Это также благодать и милость Господня. Итак, теперь дальше, если взять Новый Завет за э, под это послание Иакова, и э, благодать она достигается чем? Ну, Одно качество тут написано, ну, возможно, оно есть не одно, но я прочитаю. Главное это качество, это Якова, 4 глава, 6 стих написано. Но тем больше дает благодать. Поэтому и сказано, Бог гордым противится, а смиренным дает благодать. И вы знаете, я находя, ну, находился долгое время в пятидесятничестве, там, в пятидесятнической церкви в нерегистрированные и регистрированные мы ездили и на западной Украине я и жил и был и все время в пятидесятничестве там где очень ну бывают часто проявления духовные и такие как пророчества видения даже исцеления были некоторые люди им был такой дан дан дар и я вам хочу сказать что я наблюдал в этих людях которые это, ну, потому что духовные проявления в людях это тоже благодать, это действие благодати. Там написано, мы сейчас прочитаем. Я что обратил внимание, что они абсолютно все настолько спокойны, настолько они умиротворенные, спо, они никогда ничего не доказывают. Ну, в большинство из них, да, были и такие, ну, знаете, разные индивидуумы на каком-то начальном, может, пути своего духовного, то есть как бы у людей были проявления характера, отрицательные какие-то черты. Но в основном, я вот помню, это были... Э, там я сколько помню там и бабушки такие я э, тоже у меня был там вопрос мне надо было ехать решать вопросы и я даже не ну как бы не говорил никому ничего в церкви просто там шло собрание мы молились она ко мне подходит и говорит мне там слова знаете определенные что ты собрался ехать ей все нормально ты правильное решение принял и так далее она вообще ничего не знала то есть спокойные такие умиротворенные там я помню там в Деброва Ленина, там Света была. Она молодая женщина, у нее двое детей, она такая спокойная, она мужу покорная. И она такая, знаете, и постоянно тоже через нее сильно действовала благодать. То есть, и для того, чтобы действовала эта благодать правильно, человеку нужно смиряться. Понимаете, сейчас очень тяжело, знаете, ну, для людей вообще это понимание, понимание смиряться сегодня вообще в мире, оно вообще отсутствует. Ну, люди даже не хотят говорить, а почему я должен смиряться, а я, ну, а я не хочу, я вот такой там или еще что-то. В обществе, где-то на работе, у людей нет этого, они не знают, что это такое, понимаете. Поэтому, а это очень важно, написано, что Бог тому гордому, он что делать, противиться осмиренным дает благодати. Сколько раз и в жизни своей, я думаю, и я, и вы наблюдали, когда мы, знаете, ожесточаем свою шею, упругой делаем ее и ничего не слышим, у нас в жизни ничего не получается. У нас такое томление души происходит. Мы не можем пройти, прорваться. Мы, у нас ничего не получается. Поэтому это очень важно. Смиряться перед Богом, во-первых, знаете, другой раз надо и перед людьми смириться, другой раз надо и не ответить злом на зло. Во э, всем нужна мудрость. И так продолжаю дальше. И чему научает нас Божья благодать? Э, смотрите, это послание Титу. Она одному только научает. Везде, для всех церквей, деноминации это написано. Это послание Титу. 2 глава с 11 стиха написано и появилась благодать божья спасительная для всех людей научающая нас то есть она учит это благодать ну здесь наверное я так думаю сказано о духе святом потому что он учит только одному чтобы мы отвергнувшие нечестие и мирские похоти целомудренно праведно и благочесть целомудренно правильно и благочестиво жили в нынешнем веке вот этому она Учит, она, э, от, первое, что говорится, отвергнувши нечестие, то есть э, человек, любой божий человек, он должен добровольно отвергнуть нечестие, это задача для него, потому что сегодня мы живем в мире, где нечестие, обман, неправда, недосказанность э, двоязычие и так далее, оно очень сильно распространено, и потому э, тут она требует первого чего отвергнуть нечестие. Добровольно человек должен сказать, нет, я с ней правдой но ну, больше дружить не буду. Я где-то, может, лучше промолчу, но я не буду приукрашивать ситуацию, либо говорить какую-то неправду. Это я буду делать добровольно. И написано, что дальше, отвергнувшие нечестие и мирские похоти. То есть, опять же, это, этот, это жало, этот кинжал, который восстает на душу каждого человека. И смотрите, она не просто учит, она учит, она направляет человека. При этом всем, если человек хочет, то Бог обязательно дает силы расстаться с этим, поставить в этом точку навсегда и забыть это в своей жизни, там, как страшный сон. И теперь я хочу э, пример такой показать нам из э, Ветхого Завета. Это книга Неемии. Очень, знаете, я эти две книги, мне нравилось, я раньше их очень много перечитывал, эти книги, это книга Эздры и Ниемии. Это два, ну, два реформатора, которые возобновили богослужение в свое время. И Ниемия, он тоже очень сильно, знаете, он возобновил богослужение, и отстроены были стены Иерусалима после того, как народ был угнан в Вавилон, как народ начал уже возвращаться с Вавилонского стена, Иерусалим, плена, Иерусалим был разрушен. И вот смотрите, Ниемия, он имел благодать от Бога уже тогда. Вот смотрите, я прочитаю, написано с первого стиха. Слова Ниемии, это первая книга Ниемии, первая глава с первого стиха. Сына, сын Ниемии, сына Ахальна, в месяце Кислеве, в двадцатом году, я находился в Сузах, в престольном городе. И пришел Ханани, один из братьев моих, он и несколько человек из Иудеи, и спросил я их об уцелевших Иудеях, которые остались от плена и об Иерусалиме. Ну, он же, ж, это его, ну, это его народ но он находился на служении у персидского царя Артаксерца. Этот царь такой был ну, очень нелегкого характера. Такой, сейчас мы увидим. Ну, я очень кратко. И они сказали мне, оставшиеся, которые остались от плена, находятся там, в стране своей, в великом бедствии и в уничижении. И стена Иерусалима разрушена, и ворота его сожжены огнем и четвертый стих говорит, услышал эти слова, я сел и заплакал, и печален был несколько дней, и постился, и молился пред Богом Небесным. Э, Чтобы мы понимали, положение Неемии было хорошее на тот момент, он был виночерпием у царя. Он наливал царю вино, очень хорошо себя чувствовал, спокойно. Ему, в принципе, ну, должно было, по идее, ничего не интересовать. Живи себе, да и слава Богу. Знаете, как Говорят у Бога запас в народе это И, но смотрите, он когда услышал это, он был печален, плакал и что он делал? Постился и молился. То есть он не согласен был с этим. И он был один человек, в принципе, что он мог сделать? Но то, что это его коснулось перед Богом, и дальше мы читаем его молитву. И вот он, смотрите, с пятого стиха и говорил: Господи, Боже небес, Боже великий и страшный, хранящий завет и милость любящим Тебя и соблюдающим заповеди Твои. Да будут уши Твои внимательны и очи Твои отверстия, чтобы услышать молитву раба Твою, которую я теперь день и ночь молюсь пред Тобою о сынах Израилевых, рабах Твоих, и исповедуюсь во грехах сынов Израилев, которыми, которыми согрешили мы пред Тобою, согрешили и я, и дом Отца Твоего. То есть, ну и дальше я там уже не буду считать, он молился о том, чтобы Бог расположил сердце царя, чтобы ему вернуться и начать там работать, оставить положение сегодняшнее и вернуться. И об этом мы видим 11 стих, он говорит, молю тебя Господи, да будет ухо твое внимательно к молитве раба твоей и к молитве рабов твоих, любящих благоговеть пред именем твоим и благоспешно благо благо поспеши рабу твоему теперь и введи его в милость у человека этого я был виначерпием у царя и там дальше мы считаем что царь увидел печаль говорит почему ты печали и царь его отпустил и он пошел и начал это все восстанавливать и эта книга показывает как это было нелегко но он пошел до конца и восстановлены были ворота стены восстановлены и началось первое богослужение. Начался читаться закон, Эзра читал закон, прилагал к толкованию, там написано, шел дождь, люди стояли полдня, исповедовались, кались, то есть началось пробуждение в народе. Один человек, он просто помолился Богу, он не согласен был, и Бог явил такую благодать народу через этого человека. Теперь смотрите, Евангелие Иоанна, мы откроем первую главу, там написано так. О Сыне Божьем. Первая глава. Это очень важное тоже, тоже место Писания, текст Писания. Это 16, 17 и 18 стих, его нельзя пропустить, и написано, и от полноты его все мы приняли, и благодать на благодать. Ибо закон дан через Моисея, благодать же и истина произошли через Иисуса Христа. Бога не видел никто никогда. Единородный сын, сущий в недре отчим, он явил. И вот мы считаем, от полноты его мы приняли благодать на благодать. То есть э, закон был дан еврейскому народу. И народ постоянно приносил жертвы. Э, в праздники, там трижды надо было являться в Иерусалим, в храм и так. Люди приносили жертвы за что? За грехи. Был закон, и этот закон он не мог дать человеку свободы. Люди грешили, приносили жертвы, потому что это был избранный народ. Бог спрашивал с них, со священников, со всех, за грех должна быть принести жертва, должна быть пролита кровь. Все это было, конечно, прообразами, но что сделал Божий Сын? Он искупил подзаконных. Вот это благодать. Он исполнил закон. Для кого? Для подзаконных. Для тех, кто его никто не мог дать. Но никто не мог исполнить. Он, написано, искупил подзаконных. И нам уже... Но ну, без закона явлена эта благодать. И здесь мы видим и слышим эту благодать, что человек, он обратился к Богу, потому что надоело так жить, уже не может так жить, в тупик пришел. И Бог посылает людей, Бог создает такую ситуацию, которую придумать, но ну, невозможно. И человек попадает там в репцентр, либо же в церковь, и таким образом получает свободу, и потом благодарит, и он... И ты его никогда не переубедишь, что это случайность и совпадение. Он скажет, это Бог так сделал. Он потому что Он знает и уверен в этом. И вот 18 стих мы видим, написано так. Бога никто не, вид... Бога не видел никто никогда. Единородный сын, сущий, в недре отчим, Он явил. И в этом месте Писания напис... мы понимаем, но Бога увидеть вообще. Писание говорит нам о том, что Бога увидеть человеку невозможно. Потому что человек не может выдержать совершенной Божьей святости. Ну, никакому человеку невозможно. Есть духовное проявление, есть духовное откровение человеку, а есть какое-то духовное единение. Но физическими глазами увидеть Бога ну, человек не может. Мы мы читаем, что Моисей он очень этого хотел. И Бог говорит: хорошо, я пройду. и ты сзади меня увидишь. И там еще, когда Бог проходил, он рукой покрыл эту расселенную скалы, где был Моисей. Ну, чтобы с Моисеем ничего не случилось. И это не от того, что Бог такой, это, это естество Божье, совершенная святость, где нет ни правды, ни тьмы никакой, вообще ничего. Где правда, истина и святость Божья. И потому написано, что никто никогда не видел Бога и не мог увидеть абсолютно. И, но мы считаем, что Божий Сын, Он показал нам Бога. И хотя мы его не видели, но мы понимаем из Писания и в жизни своей переживаем эту Божью благодать, которую нам явил Господь. Итак, теперь последнее место Писания, и мы сможем помолиться и заканчивать наше богослужение. Это послание Ефесянам. Четвертая глава, там вас стиха я прочитаю, и мы немножко коснемся их, и пусть нас Бог благословит. 4 глава, 7, 8 стих. Написано, каждому же из нас дана благодать по мере дара Христова. Ну, здесь уже говорится о даре духовном, о проявлении сверхъестественном в жизни человека Божьего. И дальше написано, поэтому и сказано, вошедший на высоту пленил плен и дал дары в людям. Ну, это место, оно упоминается в Псалме. Там сказано, ты вошел на высоту, пленил плен и дал дары человекам, так, чтобы из противящихся могли поклоняться Господу. Ну, как-то так написано. То есть, э, каждый, смотрите, каждому из нас дана благодать по мере дара Христова и человеку. Ну, я думаю, эта задача поставлена, знаете, как, ну, не задача, можно сказать, понимание такое что у меня есть то что бог мне дал чем я могу быть полезным людям другим в церкви и вот допустим написано пленил плен и дал дары людям я хотел бы также чтобы мы понимали о чем здесь говорится и сам знаете понимать полностью Ответ на этот вопрос есть в послании Колосянам во второй главе, тоже хочется коснуться его. Это вторая глава, 13-15 стих написано. И вас, которые были мертвы во грехах, и в необрезании плоти вашей оживил вместе с ним, простив нам все грехи. То есть мы ничего не сделали абсолютно. Если евреи что-то делали, если они старались что-то возобновлять, пекли хлебы, делали скинию, что-то делали, потому что им так было, заб... мы ничего не делали. И дальше написано 14 стих. Истребил учение бывшее о нас рукописание, которое было против нас, он взял его от среды и пригвоздил ко Христу. И 15 стих говорит, отняв силы у начальств и властей, властно подверг их позору восторжествовал над ними собою. То есть у кого он отнял силы? У мироправителей тьмы века сего он отнял силы. Они имели власть до, времени, до какого-то времени в нашей жизни, потому что мы были в плену. И он этот плен разрушил. и, и отнял эти силы и теперь мы почему в послании Ефесянах и написано, что примите все оружие Божье, дабы вы могли противостоять в день злой. То есть мы можем это делать. Мы раньше не могли этого делать, потому что человек обычный человек, он не может противостоять ничем силам тьмы. Она а абсолютно давление очень страшное и только кровь сына Божьего она может воспрепятствовать этому. И потому Читая еще раз это место, написано, каждому из нас дана благодать по мере дара Христова. Каждому дана способность от Бога, которую надо развивать. Как Если мы читаем э, Евангелие Матфея, там написано, одному дал пять талантов, одному дам два таланта, другому пять, третьему десять, чтобы эти таланты люди развивали, чтобы, эти, ну, чтобы они этим приобретали что-то и другими словами приносили пользу в церкви и не только в церкви. Вот все, что хотелось мне сказать, дальше я не буду, тут есть еще некоторые примеры, но основную мысль я сказал, чтобы мы понимали, чтобы никто не думал, что Бог его чем-то обделил, абсолютно нет. У каждого есть свое место и своя способность от Бога. Я прочитал, не свои слова написано, каждому из нас дана благодать. И вот время разобраться, какая у меня благодать, чем я могу послужить, какое добро я могу провести Да, хочется пожить для себя. Себя, да, хочется что-то приобрести, жениться, куда-то поехать и так далее. Да, это все нормально, но есть вопрос, есть задача, которую я должен послужить. Я должен, ну, войти в это. Я должен понимать, что я призван Богом, чтобы приносить пользу людям. И пусть нас Бог благословит, чтобы мы это понимали, помнили и достигали этого. Аминь, слава Богу.